Вас приветствует информационная служба канала БТБ в студии Виктория Третьяк. Президент Петр Порошенко поручил Генпрокуратуре и МИД разобраться в ситуации с украинской летчицей Надеждой Савченко. Об этом заявил руководитель пресс-службы главы государства Андрей Жигулин. По его словам, власти Украины предпринимают все меры для ее скорейшего освобождения. А ранее МИД Украины выразил решительный и категорический протест в связи с незаконным вывозом Надежды Савченко в Россию. Напомним, украинская летчица, которую террористы взяли в плен, сейчас находится в российском Воронеже в следственном изоляторе. Там сегодня состоится первое судебное заседание. Надежда принимала участие в контртеррористической операции как доброволец и попала в плен к боевикам возле города Счастье под Луганском 18 или 19 июня. В России ей инкриминируют убийство российских журналистов. Напомним, 17 июня под Луганском погибли два сотрудника Всероссийской гостелерадиокомпании. Они попали под обстрел Вместе с группой боевиков, которые атаковали позиции украинских силовиков, российский адвокат Савченко заявляет обвинение пока не предъявили и заверяет, что надежда чувствует себя хорошо. Условия ее содержания удовлетворительные. Официальный Киев не будет вести переговоры с представителями так называемых Луганской и Донецкой народных республик. Об этом сообщил заместитель главы администрации президента Украины Валерий Чалый. По его словам, ни о каких официальных переговорах с террористами речь не идет. Это недопустимо. Однако контактная группа при участии представителей ОБСЕ, посла Российской Федерации Михаила Зурабова и второго президента Украины Леонида Кучмы готовы и далее проводить консультации. Наша страна сделала все возможное для мирного разрешения ситуации в ее восточных регионах, подчеркнул Валерий Чалый. За минувшие сутки трое военнослужащих сил АТО погибли и четверо получили ранения. Об этом сообщил спикер информационно-аналитического центра СНБО Андрей Лысенко. Среди погибших начальник штаба 5-го батальона территориальной обороны, которого убил снайпер. По словам Лысенко, боевики продолжают обстреливать пограничников. Сегодня ночью они открыли огонь из минометов по пункту пропуска Успенка в Донецкой области. Попытку нападения пограничники отбили. За последние сутки незаконными вооруженными формированиями было произведено шесть обстрелов блокпостов и позиций подразделений вооруженных сил Украины в районах Луганск, Дьякова, Веселая гора, Лисичье, Мариновка, Счастье. Ситуация на украинско-российской границе остается напряженной. Трое мирных жителей погибли и пятеро ранены. В результате артобстрела в Луганске об этом сообщает пресс-служба горсовета. Кроме того, в результате стрельбы в городе повреждены здания колледжа Луганской государственной академии наук, а также троллейбусное депо и ряд жилых домов. За минувшие сутки на улицах города обнаружили 13 не разорвавшихся боеприпасов. Украинские силовики уничтожили две установки ГРАД, которые использовали террористы. Об этом сообщил пресс-секретарь АТО Владислав Селезнев. По его словам, в районе Дмитровки наши артиллеристы нанесли прицельный удар по определенной позиции боевиков, следствием которого и стало уничтожение боевых машин. Напомню, в Нацгвардии уже неоднократно отмечали, что их подразделения на вооружении установок ГРАД не имеют. Террористы взорвали автомобильный мост в Донецкой области на трассе Киев-Харьков-Довжанский. Инцидент произошел около пяти утра возле села Роты Артемовского района. Обломки путепровода упали на железнодорожные рельсы. Движение транспорта на этом участке сейчас закрыто. Объезд организовали через дорогу Красный лиман Артемовск-Горловка. Об этом сообщает пресс-служба Украфтодора. Напомним, за последние дни боевики провели уже целую серию взрывов на железной дороге. Только 7 июля они разрушили несколько мостов на Донбассе.

Ситуация на востоке Украины в целом улучшилась. Об этом заявил пресс-секретарь специальной мониторинговой миссии ОБСЕ Майкл Батюркев. Однако указал на проблемы с жизнеобеспечением некоторых населенных пунктов. Например, в Славянске есть проблемы с водоснабжением, трудности с получением выплат, а многие магазины вообще закрыты. Вместе с тем Батюркев отметил стремление украинских властей наладить жизнедеятельность в этой местности. Напомним, в данное время в нашей стране работает около 300 наблюдателей. По результатам их мониторинга руководитель миссии в четверг в Вене представит отчет по ситуации в Украине. Евросоюз ведет новые санкции против России. Сегодня Комитет постоянных представителей стран-членов ЕС расширит ограничения второй фазы. А именно, решит, кому еще из россиян запретить въезд на территорию Евросоюза, и чьи активы заморозить в связи с конфликтом на Донбассе. Заседание Комитета состоится во второй половине дня, а решения примут вечером. Напомню, позавчера представители стран-членов ЕС оценили ситуацию на Украине и договорились продолжить ограничительные меры в отношении Федерации. Международные доноры поддержали инициативы Петра Порошенко по развитию Украины. Об этом сообщает пресс-служба президента. Ряд стран и организаций на вчерашней встрече в Брюсселе сообщили о готовности инвестировать в восстановление и развитие инфраструктуры Донбасса, а также в социальные проекты для жителей этого региона. Нашли поддержку и предложение Порошенко по обустройству государственной границы, помощи вынужденным переселенцам, развитию аграрного сектора и энергетики Украины. Эти проекты представила в Брюсселе украинская делегация во главе с вице-премьер-министром Владимиром Гройсманом. Среди участников были представители стран ЕС, США, Канады, Японии, а также ОБСЕ, Советы Европы, МВФ, Европейского инвестиционного банка и других организаций. Премьер-министр Украины Арсений Ценюк наставит на скорейшем привлечении к ответственности всех лиц, причастных к сепаратизму, в том числе и народных депутатов. Об этом глава правительства заявил на заседании Кабмина. Говоря о том, что во вторник Минюст подал иск в отношении запрета Компартии Украины, Арсений Ценюк сказал, что это запрет не политической партии, а тех, кто подрывает украинскую независимость. Я хотел бы вернуться до Генеральной прокуратуры. Я хотел бы обратиться к Генпрокуратуре, СБУ, МВД окончательно провести расследование деятельности всех лиц, в том числе и тех, которые имеют статус народного депутата Украины, подать соответствующие материалы в суд и в парламент с целью отмены депутатской неприкосновенности и привлечение к ответственности всех тех, кто поддерживает террористов, сепаратистов и других бандитов, которые посягают на украинскую независимость. на Премьер-министр также сообщил, что в правительстве почитали предварительный объем восстановительных работ, которые необходимо осуществить в Донецкой и Луганской областях. На это потребуется свыше 8 миллиардов гривен. Кроме того, Арсений Синюк сообщил, что Украина выполнила все критерии кредитной программы сотрудничества «Стендбай» с МВФ и рассчитывает, что фонд выделит нашей стране второй транш кредита. Больше подробностей знает наш корреспондент Наталья Пругар. Наталья, здравствуй, тебе слово. Здравствуй, Виктория. Украина выполнила все условия, необходимые для получения второго транша кредита от МВФ в размере полтора миллиарда долларов. Об этом сообщил премьер-министр Арсений Яценюк. По его словам, уже сегодня у него состоится очередная встреча с представителями миссии. Также он отметил о наиболее амбициозном плане экономического развития нашей страны в ближайшие два года. Это так называемый план Маршалла для Украины и коротко про его суть предлагаю послушать в прямой речи Арсения Ценюка. Это продовольствие и энергетика, обеспечение внутреннего рынка продовольствием и его экспорт, развитие аграрного сектора. И второе, это энергетический блок, снижение энергопотребления, увеличение добычи и строительство новых электрических сетей и генераций, новых электричных мереж и генераций. Также уже сегодня Кабмин принял важные решения, которые подспособствуют обретению Украины энергонезависимости. Государство предложит собственникам котелин на выгодных условиях перейти с дорогого российского газа на альтернативные виды топлива. А потребителям, которые откажутся от услуг газовых котелин, получат скидку 10% на тарифы. Виктория. Спасибо, Наталья. Напомню, с нами на связи из Кабмина была наш корреспондент Наталья Пругар. Украина получила от Всемирного банка кредит на 300 миллионов долларов на реализацию проекта, который направлен на социальную поддержку населения. Об этом сообщает пресс-служба Министерства финансов. Соответствующее соглашение сегодня подписали Украина и Международный банк реконструкции и развития. Заем будет привлечен на 18 лет с пятилетним льготным периодом. Процентная ставка составит до 1%. В Минфине ожидают, что проект может расширить программу государственной социальной помощи тем гражданам, которые наиболее в этом нуждаются. Кроме Кроме того, он поддержит развитие семейных форм опеки детей-сирот, детей, лишенных родительской опеки и детей-инвалидов. Проект рассчитан на 6 лет и является частью общей помощи, оказываемой группой Всемирного банка Украине. Генпрокурор Виталий Ярема требует от митингующих немедленно освободить центральную часть Киева и разблокировать захваченные здания. По его словам, если это требование не будет выполнено, виновных привлекут к уголовной ответственности. Виталий Ярема не исключает и силовой вариант, если активисты окажут вооруженное сопротивление правоохранителям. Генпрокурор также проинформировал, что с конца февраля на территории Майдана было совершено 158 преступлений, из них 4 со смертельным исходом. Напомню, до сих пор заблокированы 19 12 административных зданий. Ну и пока на это все. Далее полезная информация о мировых и украинских индексах, а также ценах на энергоносители. До встречи!